Камин утопленный в стену на 30 сантиметров. Обложена плиткой. Сверху положена столешница из гранита. Срезанные углы, чтобы не цепляться. Задвижка полуповоротная. В виде листочков сделана. Так закрыть, так открыть. Уже проверяли, работает. Ну, такой. Сбоку выступают сантиметров на 30. Внизу чуть больше. Такой еще дымосборник покрасится. Пока еще. Тут отделочные работы немного идут, мы уже уезжаем с объекта. Вот